Привет, дорогие друзья! У каждого в доме есть такой помощник, как стиральная машина. Этим сейчас никого не удивишь. В век цифровых технологий это очень сильно облегчило жизнь человеку. Но очень много людей не знают элементарных правил профилактики стиральной машины. Недавно я был в гостях у своих знакомых и спрашивал у них: а вы выполняете эти действия? Делаете профилактику? Они на меня смотрят, как будто я с другой планеты. Многие люди не читают инструкции и вообще не интересуются своим агрегатом. А ведь вы прекрасно знаете, это как автомобиль. Ему нужно делать периодическое техническое обслуживание. То есть менять фильтры. А здесь все то же самое. Нужно делать определенное действие. В нашей стиральной машине есть два фильтра. Фильтр на подачу воды, он находится сзади стиральной машины, вверху. И фильтр и все сторонние предметы, которые попадают в барабан, опускаются вниз. Стоит он внизу, слева или справа. И не делая этой профилактики, начинаются первые звоночки. Водичка в барабане, то есть она не сливается вся. Или когда вы прокручиваете барабан, там хлюпотит водичка. И еще один звоночек — это неприятный звук, то есть скрежет, шум, стук непосредственно, когда производится стирка. И чтобы не допускать этих проблем, вам нужно периодически чистить фильтр стиральной машины. Фильтр находится слева или справа, у вас будет лючок, его вы нажимаете или просто открывается. У меня это закрытая панель. Нам понадобится отверточка, вставляем справа, аккуратно, без фанатизма, поднимаем вверх, теперь левую и посередине. Наша панель отошла, мы получили доступ к нашему фильтру. Против часовой стрелки выкручиваем фильтр, нужно подложить какую-нибудь тряпку, польется водичка и посмотрите, что у нас здесь. Спички, резинки, то есть куча находок. Попадает с одежды, бирки разные, бумага. Все, что есть в карманах, попадет в ваш фильтр. Теперь я понимаю, что это за скрежет. Попал гвоздик. Когда вы почистите фильтр, вы тоже найдете очень много сюрпризов. Теперь промойте этот фильтр под проточной водой. В отверстие загляньте, чтобы там было чисто. Если нужно, тоже протереть. И закручиваем наш фильтр по часовой стрелке. Вставляем панель, 4 паза. Вставляем и поднимаем вверх. Прижимаем левую и правую сторону. Теперь ваша стиральная машина в полном порядке. Делать эту профилактику достаточно один раз в 2 месяца. И еще скажу вам бонусом 2 действия, которые всегда нужно делать, если вы об этом не знали. Первое — это при окончании стирки вам нужно открыть барабан, чтобы он просох, и вытянуть лоток. Если вы делаете эти 2 действия, лоток просохнет и не будет заводиться плесень. То же самое и с барабаном. Не забывайте про эти моменты. Если сильно смущает в таком положении стиральная машина, хотя бы 2-3 часа пусть постоит, потом закройте барабан, то есть не до конца, оставьте маленькую щель. То же самое с лотком. Друзья, выполняйте такие простые действия, и ваша машинка прослужит намного-много дольше. Поделитесь, пожалуйста, этим видео с друзьями, знакомыми, им это видео тоже пригодится. Спасибо за внимание, всем удачи!